Уважаемые коллеги, мы начинаем нашу послематчевую пресс-конференцию. Первым поделится своими впечатлениями об игре главный тренер команды «Звезда» Кировоград. Я Владислав пожалуйста, я вас Хотелось бы поздравить Севастополь уже после и победы, и то, что команда вышла в премьер-лигу. Всего наилучшего. Надеюсь, что ошибки счет которые были, туда при выходе из сразу команда вылетела по игре, ну, что вам сказать, испугались гимна, я им сказал, испугались. Сразу быстрый гол, тяжело было, потом, ребят, как с 11 метров, я хочу поблагодарить Ширяева, мы сегодня, достойно вам, если вам нужен вратарь в пожалуйста, обращайтесь. Угу. Это действительно, сегодня он молодец, и команда в каких-то моментах превосходила в обороне, в атаке, вернее, команда Севастополя нас тут дали возможность проявить лучшие качества. Нашему вратарю. Спасибо ему за это. Ну, то, что мы не забили. При счете даже 2-0. У нас были голевые моменты. Исполнительное мастерство. Вот. Забейте мячи, не, не знаю, как бы Севастополь может замер уже что Мы сами виноваты, что мы не забили. Ну, наши вратари сегодня наверное, просто не смогли себя проявить. Ваши да, вопросы, уважаемые коллеги, главному тренеру команды Звезда. Yeah, спасибо большое. Спасибо вам. Продолжаем нашу пресс-конференцию. Главный тренер команды Севастополя Олег Георгиевич Кононов. Пожалуйста, ваши впечатления от сегодняшней игры. Конечно, сегодня мы победили, и это самое главное. А самое главное то, что ребята играли до последних минут, захотели забить еще. У нас был достаточно момент в первом тайме, во втором тайме игра носила такой волнообразный характер, где соперник пытался у нас за счет передач, контроля мяча, позиционных атак сломить, но, конечно, мы это не дали сделать. Было два момента таких, таких не, не очень приятных возле наших ворот в основном. Мы полностью контролировали матч, мы, заслужили победу, так как мы все вместе, вместе с болельщиками. Сережа Кузнецову, все хорошо, замена? Да, да все нормально. Там достаточно на первый раз, что все Пожалуйста, уважаемые коллеги, мы слушаем ваши вопросы. Да, пожалуйста. Олег Георгиевич, сегодня в составе второй команды на матче с Непродержинской стали во второй лиге вышло несколько футболистов. Первая команда. Не было ли желания, может быть, использовать сегодняшнем матч? Почему вообще было принято пришло? Ну, э, желание э, всегда есть использовать тех футболистов, которые готовы на данный момент э, лучше, чем э, свои же э, игроки, которые играют. играют. Поэтому сегодня вышли те, кто на самом деле был на данный момент э, сильнее тренировочном процессе, который будет при подготовке, но и мы смотрим еще на завтрашний день, потому что у нас будут достаточно непростые игры на выезде, с Титаном, с Одессой, очень мало промежуток времени, поэтому здесь такая ротация состава, она должна быть. Пожалуйста, еще вопросы к Олегу Георгиевичу. Победы! Спасибо.